Еще одно продолжение. У меня отключился телефон. Лол. Как он меня не скинул. Ничего. Ладно, ребят, я, наверное, включусь, когда он что-нибудь скинет. Или когда мне надо будет уже включаться. Ребят, мне кажется, или вот этот Игорь Белов... Ой, Игорь. Олег Белов, он тупорылый или просто ебанутый. Смотрите на аватарку просто. Она мне вообще не нравится никак. И то, что, блядь, выходит, вот 6 минут его назад был в сети, блядь, там 5-6, блядь. Он меня в ЧС кинул. Гондон. Вот смотрите, блядь, онлайн нахуй. Что, блядь? Где ак? Ой, это, ребят, пиздец какой-то. Просто минус 200 рублей. Ну, пиздец, ребят, это пиздец. Вот сейчас он как-то онлайн будет, я просто уверен буду. Просто давайте добавим его, друзья. Як. Ай, хотя бы здесь что-нибудь представим. Вот если он серьезно, вот сейчас, блядь, он просто придумывается дурачком таким. То есть, типа, блядь, ой, аккаунт, типа, спиздили я. У меня есть уже. Не, ребят, я ничего не шучу, вот смотрите. На ваших глазах у меня нету ни Леона, ни Спайка, ничего, блядь. Вот просто, у меня пассивки, блядь, ни одной, получается, нету. Ни 8 кубков у меня нету. Не думайте. Вот, видите? Последний раз играл с рикошета, я. Ну, муха, уйди. Вот, смотрите. Так, билетики. Вот, это последнее уже, то, что есть, то, что было, то, что не будет. Просто пиздец. Вот просто вот данные блядь. Какие, блядь, данные? Настройки, нахуй. Вот. Вход Google, да? Вот. Подключение. Вот, Brawl Stars. Вот, Google Play игры. Вот смотрите, просто. Вот это мои аккаунты. Вот, тут Тёмина. Просто тут нигде ничего, даже на привет зайду. Все равно не знаете? Псевдоним. Да. Да, создать. Создать. Смотрите, вот. Тиди фокус. Кстати, тут сейчас бойцы тоже такие же будут. Это сейчас фокус вам будет. Добро пожаловать. А тут такие же бойцы, сука. Блять. Нет у него ничего, блядь. Бля, хочу. Очень хочу. Хотя бы ворона. Хотя бы. Ну, а, блядь, он что-то там... Ой, наушники. Что-то он там, блин, вот смотрите, 9 минут назад, 10 минут назад. Вы тут... Ну, блядь, ну вам человек, блядь, спамит. Смотри, сколько я уже наспамил. Сейчас сколько? 13:52 он мне ответил, 14:17 прошло времени. Сейчас что там, 10?
2, получается. Ну, сколько? Минут 20 я ему так... Ну, минут 17, где-то так. Пиздец. Вот просто вот вначале вот нормально вот идет. Мы рассказываемся, и все. Как будто он, блядь, пропал, как будто его там убивают. А ВК он как-то сам заходит. Просто вот 11 минут не было. Опять буду обновлять. Пиздец, ребят. Меня наебали, что, ребят, сказать. Охуенно, блядь. Купил аккаунт, называется, блядь. Охуенно, блядь. Пиздуйте, блядь, как он. Магазины, нахуй. Сам выбери лучше, блядь. Не, ну как, ребят, еще будет проверка? Да, будет. Мы еще посмотрим на сайт один. Постиндов 2. Оп. Ай, сука, ах ты, сука, блядь. А, блядь. Гондон. Пениш, не стой! Так, ребят, поиграем немножечко, позыримся. О, блядь. О, блядь. Так, тихо. Сука! Кролина мимишка, блядь. Так, ну-ка, давай, сука. Так, хорошо, отлично. Замечательно, да, я заберу. Ах ты, сука. Блядь, просто тупо наебщики ебаные. Вот ненавижу наебов. Так, я ухожу, все, в пизду, блядь. Машу. Ой, я показался. Ой. Сосама, блядь! Не знаю, ребят, может я этот... Если не будет аккаунт, который я купил, то я, может быть, разыграю между вами. Если у меня наберется 50 подписчиков, то я разыграю аккаунт этот. Блять. Я разыграю этот Ну, не свой, на котором я снимаю, там играю, ой, блядь, всякие игры. А на которые мне дадут, если мне его дадут. Естественно. Так. Говно. Покрутить. Королевский прием. Вот на королевском приеме вот хорошо спупер играть. Спупер. Сейчас тупо Легу надо убивать. Хотя бы. А надо Легу. Ты дурочка с переулочка. Ты дурочка. Так, тихо. Блядь, это... Сука, ты сбрез. Ай, блядь, дайте мне аккаунт. Ебанский хуй. На нахуй, блядь. Убил. Бля, пожалуйста, чел, скинь мне, блядь, ак. А то я заебусь тут ждать, блядь. Ребята, я ради вас вот пропустил кое-что. Важную встречу, очень важную встречу я пропустил. Да.
И, блядь, если вы еще нахуй какую-нибудь хуйню напишите мне, то что, блядь, типа я вас там ненавижу, вся хуйня, то тоби пизда. А ну, блядь, съебаться Тиана отсюда. Опа, опа, опа. Оп! Давай, давай. Ой, бля. А, блядь, где эта бибиська ходит, пиписька? Ну, блядь, ребят, ждем, короче. Хоть это видео будет 30 минут, 20 минут, 40 минут, я его, блядь, выложу. Я, блядь, его выложу по поводу ака, нахуй. А то вообще, блядь, охуели. Блядь, вообще уже, сука, охуели, нахуй. Ну, блядь, бибиська, пиписька. Ай, ебаная сиська. Ну все, это уже ГГ, как говорится. Вот как я хочу Легу, блядь, вы не представляете. Ну, будем ждать, пока будет акция на Легу, на Леона. Акция. Не знаю, может, пока найду деньги. Так, все, дали мы ему тычки 3, 2, что там. Так, так, так. На. А, так, еще вот так. На. Сдали. Вот Пайпер хорошо сдали, вот херачит прям вот. Секс-бомба. Бля, да сука, да я ненавижу ебаного Бо, блядь! Потому что эта крыса, блядь, подходит и всегда, блядь, хуярит всех! О, сука, горит, блядь, как! Только сдохни, блядь, я тебе, блядь, сдохну, нахуй. Ты, блядь, у меня полетишь, блядь, с этой земли, блядь, в пизду. Я, блядь, сейчас этого Бо, блядь, отъебу, нахуй. На пиздень, блядь, лови, нахуй. На, блядь, хер. Пиздуй тебя. Так, меня отъебастьян. Анна нахуй, блядь. Анна нахуй. Анна нахуй, блядь. Анна нахуй, блядь. Потная каточка, каточка. Каточка, морфасочка, каточка, каточка, тихая сказать всем вам. Сосается самбо, блядь. Бля, потно, это потно. Было потно. Было потно, было потно. Если, ребят, тут он не напишет даже в этой серии, то я сделаю тогда несколько частей, и, блядь, мы его хоть целый год будем доебывать с этим аккаунтом. Да. Вот так, да, блядь. А, правильно сказано. А, блядь! На нах! Собираем баночку. Так. Ух ты, сука. А, блядь. Да чего, блядь? О, ненавижу, блядь, Тика. Вот этого, блядь, хуебана, который, блядь, свои бомбочки в пизду засовывает людям, блядь. И дрочит у них на глазах. Вот сейчас я ему, блядь, пойду отомщу, нахуй. Нет, конечно, без банок. А, сука, а, сука, а, сука. Да каким, блядь? Ой, убей, пожалуйста. Блядь, ну, сука, да не на, ура, блядь. Ура, блядь, ура, блядь, ура, блядь. Не сдохнет, там еще один тик. Эти уебаны, они повсюду, блядь. Знай. Так, у меня есть 3. Тихо, блядь. Ух ты, сука. На. Да, блядь, иди ты нахуй, иди ты нахуй.
Опа. Так. Самое главное, чтобы он не сдох, блядь. У него 7 хп, ну. Да, блядь. Все равно может. О май гад. Шит, блядь. О, щит, мэн. Так, я вот так сделаю, чтобы ульту потратить. О, последнего я ёбнул, это хорошо. Кстати, там Блэтовец был. Ну ладно. Блэтовец убил Блэтовица. И пока что с Пайпер у нас неплохо получается. Раскупки поднимем. Но я хочу, ребят, более такие честные сайты. Вот прям хорошие честные сайты. Потому что, ну, я не люблю, когда вот обман, все такая хуйня. Вот меня просто бесит вот это. Хотя я тоже иногда обманываю, но я же, блядь, не в реальной жизни. Я могу наебать-то, блядь, на 2К, но я, блядь, верну эти 2К. Хоть как. Ну, блядь, съебали. А ну, блядь, съеба. Ай! Ай, блядь, я тихо боюсь. А, сука, это шо, блядь? Блин, 314 хп. Все, пизда мне. Бля, я вовремя не отошел, ребят. Файзер. Блядь, понятно, он уже, блядь, посмотрел нахуй. И, блядь, сука, каким нахуй раком мы, блядь, такой хуйней нахуй занимаемся. Сейчас какую-то хуйню сказал, честно. Каким, блядь, нахуй раком мы такой хуйней занимаемся? Блядь, что сейчас сказал? А ну, блядь, ебал отсюда, ёпта. Шалава мерзкая. Ну, под шалаву можно меня поставить. А ну, бля! Спасибо. Бибиська, бля. Теперь ты, блядь, не уйдешь от меня. На нахуй, блядь. На нахуй. Давай, сука. Давай, если попадешь. На нахуй, блядь. Оп. А, блядь, не убил зато. Банан, стрим на сервере смог прорал и пиво. Просто, ребят, знаете, почему я хочу ак? Потому что я не могу выбить ебаного Леона. Мне сразу хочется его, блядь, выбить. Я не могу. Да, вот такая хуйня. Бля, чувак. Ну все тогда. Сука, че так ржачно? Бля, взял, сдох нахуй. Наебатель хуй. 228. Бля, он сейчас меня притянет же. Так, только, сука, попробуй прийти, не, блядь. Я сейчас, блядь, похуй пойду одолевать. А ну, блядь, ушла нахуй от меня, блядь. А ну, блядь, ушла. Так. Стоп. Я тут. Ребята, он ответил. Он ответил. Он ответил. Можно данные аккаунта. Можно данные аккаунта? Я типа тут можно данные аккаунта? Да. Вот, ребят, сейчас я включусь, когда я уже проверю данные. Короче, ребят, что-то он сказал да, и походу он отошел сейчас посмотреть данные Ака. Походу что-то с интернетом или что-то еще такое было, что он не мог зайти. Вот он онлайн. Если он сейчас печатает, то значит данные. Блядь, я так волнуюсь, это пиздец. Файзер. Хороший комментарий пишешь. Можно быстрее, блядь, пожалуйста. Я хочу играть со своего аккаунта. Хочу, блядь, добавить всех дре, блядь, и сосать им. Чтобы они у меня сосали.
делал так сосамба, блядь. Слушай. Че, ребят, ждем. Ждем. Бля. Быстрее, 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 быстрее. Лям. Что-то мне уже так... Я так думаю, что эта группа наебывается. Ну, пока мы поиграем тогда... Затрот, блядь. Пока аккаунт, блядь, принимаю задрачу. Сука. Когда, блядь, играю, и то и играю, задрачиваю, блядь. Когда где-то, когда видео снимаю, тоже задрачиваю, хотя видео про то, как я покупаю аккаунт. А, блядь. У меня уже нервный тик скоро. Мне еще показалось, что кто-то говорил возле моего уха. Мне очень так сейчас показалось. Ой, Ионита съебала. На нахуй, а ну съебаться. А ну съебаться от меня, блядь. А ну съебаться от меня, блядь. Ну съебаться от меня, блядь. Так, где они тут задрачивают? Вон задротик. Ух ты, блядь. Иди нахуй, пожалуйста. На. Блядь, вот сейчас мне просто тупо, ребят, повезло. Шо, блядь? Вот хотя бы третьими дайте сдохнуть, блядь. Так, тихо, блядь, не лезь на меня. Давай, сука, на, блядь. Ой, блядь! Сука! Ебануться кверху задом к тебе передом. А, ну все, мы третьи. Бля, я не успела улететь, я хотела, чтобы это... Ладно, третья так третья. Это пиздец. Сколько у меня максимально кубасиков, а? Скоро у меня будет Леон. Скоро будет Леон. Леон. Леончик будет. Скоро. А, блядь, стенку ломают. На нахуй. А, блядь. Блядь. О, сейчас все, мне пизда. У меня еще так глаза слезятся, как будто я их курица жирная обвалял. Так, блядь, попробуй. Зайди в крысу, я тебе, блядь, зайду в крысу. Ну, блядь, нахуй ты подыхаешь? Так. Ой, блядь, такой, бля, надо было улетать. А кто меня убил? Надо было, блядь, улетать. Сука, я как-то не догадался, что надо улететь. Ой, блядь. Что так хуево. Ну, ждем пока что. Играем. Да. У нас Мортис. Он сейчас мог бы до центра добежать и убить. Но нет, он выбрал другой путь. О, нихуя, просто тайминги охуенные. А, чё, блядь, засал?
О, тихо, тихо, тихо. Мне бубо будет. Не, если что, я съебусь. Давай, сука, давай, сука, давай, сука. Давай, сука, блядь, ну что. Ну-ка ушел, блядь, от нашей банки. Мортис, братан. Сосамба, блядь. Нет, не Сосамба. Блядь, Мортис. Бля, Мортис. Я иду спасать тебя. Ушла, блядь, отсюда. Так, 8. Так, идем за этой хуйней. Вот я не люблю особо центры. Потому что тут... О, тихо, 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 Мортис. Тихо. Ой, блядь, больно. Тихо. Ушел, блядь. Ушел, блядь. Он меня убил. Забери баночки и убегай. Мортис не может, ребята, уйти, потому что у него сложно восстанавливается эта штука. Как она называется? Вот сейчас он сейчас умрет. Что я говорил? Мортис надо сначала дождать своего компаньона. Да, я согласен, потому что этот Мортис более нормальный играет, чем я, наверное. Не знаю, наверное, нет. Хуже. Ага. А нет, там наверху. Пиздец, блядь. Оп. Так, убивай. Красавчик. Так, тут нихуя, блядь, банок нету, ебанус. Ебануться, Ванус. Так, еще добыли. Ух ты, сука, ух ты, сука. Я взял. Ух, бля. Тайминги. Тайминги. Иди нахуй. Бля. Сучка, вот одна, да, хуйня попалась. Один шарик попался. Самое хуёвое то, что... Когда тебе попадается один шарик, это прям... блядь. Просто Морис хорош. Законтрил меня. Так, ну у меня ничего не будет, потому что я выхожу из дыма. Ух ты, блядь! Ух ты, блядь! Ух ты, блядь! Мортис, ебись, я тебя прошу, блядь! Все, минус. Ну мы третьими сдохнем? Хотя не знаю еще. Нет, Мортис. Ты погиб, хотя... мы третьими, да, мы третьими. Я забыть же, что мы... Так. Что, давайте проверим ак. What the fuck? Что, блядь? Где данные? Где данные? Где данные? Бля, невежливо сейчас сказал. Можно данные уже. Если он сейчас, блядь, скажет, оплатите нахуй. Если, блядь, я ему сейчас закину еще 200 рублей, чтобы он побыстрее все сделал. Да шучу я, конечно. Все медленно пусть делает, чтобы ни одной, блядь, ошибки не было. То я ему, блядь, въебу потом. Но пока что я еще не знаю, что там насчет данных, но ждем. Будем с Пайпер играть. Спупер. Будет сложно, но попробуй. Я не босс. Босс будет Кроу. Блядь, ну постоянно либо Кроу, либо Леон мне попадаются в тиму, ну блядь. Под Андре. Оп. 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 О, блядь.
О, блядь, промазал. Сука! Сука, блядь! Сука! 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 Мала убить. Чё у нас? Раз, два стоит, блядь. Там только третий пошел. Что у нас, блядь, за ты, нахуй? Я его замажил, блядь. И неплохо так. Блин! Сука, надо было еще эту стену ломать. Так и знал. Опять тикетов играем, да? Да, не про. Пушка. Пушку можно было сломать, пушку можно было и не ломать. Ать, блядь. Меткий, блядь, я, да, такой? Так, что-то, блядь, она так... О, блядь, она так медленно двигается. Сука, когда можно, блядь, его словить уже? Да, блядь, сука! Сосамба, нахуй! Сосамба, блядь! Ворон первого левела. 105. Отлично, отлично. 2 боксика открываем. 3 боксика, наверное. Или, да, 3 боксика. И еще один тикет, лол. Не, ну мы пойдем на квест прием. Вот там долго мне данные будут давать? Пиздюк. Ребят, минуточку, уже видели 32 минуты, блядь. Ёбаных, блядь, 32 минуты, блядь. Ух ты, блядь, сука. А сосамба, блядь. Сосамба, блядь. Сосамба, блядь. Еще раз, блядь, убей. И там еще одна. Ну, короче, мы восстанавливаем банки. Постепенно она восстанавливаем. Бля, что такое? Так, плотно. Убей, убей. Хорош. Умница, детка, блядь! Умница, блядь! О, сука! Ну все, это ГГ. Потому что я бы либо умер от этого, так и так, либо умер от Кроу, так и так, либо умер, блядь, от кого-то другого. Потому что у меня хп на донышке было, блядь. И это очень сыкотно. Когда у тебя хп на донке. Обед. Ладно, ребят, наверное, буду заканчивать. С вами был Зонг. Всем удачи, всем